продолжаем выполнять работу по капитальному ремонту отделений наших больниц. В прошлом году мы капитально отремонтировали 3 отделения. В этом году мы капитально ремонтируем 3 отделения 9-й больницы. Отремонтировали полностью инфекционное отделение 7-й больницы. За счет областного бюджета будет отремонтирована входная группа 1-й этажи 8-й больницы и в 9-й больнице. И также в 8-й больнице будет капитально отремонтировано отделение кардиологии. Здесь, в детской больнице, в прошлом году мы сделали капитальный ремонт половины отделения реабилитации. Где-то сейчас делаем капитальный ремонт второй половины. И в соседнем здании, где-то примерно через месяц-полтора, мы начнем делать полностью капитальный ремонт 2-го этажа. Это инфекционное отделение. Кроме того, мы работаем над получением средств Европейского банка. В этом году уже будет проводиться выполнение работ по проектно-сметной документации. И в следующем году мы приступим к утеплению нескольких зданий наших больниц. И также детская больница попадает под средства Европейского банка. Она также будет полностью утеплена. Хотелось бы начать с того, что в нашем городе единственный центр реабилитации для детей с органическим поражением нервной системы. И это то, что вы видите сейчас. Мы работаем уже 15 лет. И, к счастью, вот только вот сейчас начали проводиться адекватные ремонтные работы, потому что действительно этого очень не хватало. Мы работали не совсем в тех условиях, в которых хотелось, в которых должны находиться дети с ограниченными возможностями. Конечно, для них нужны определенные создать условия. Это должно быть красиво, это должно быть лаконично, это должно быть удобно, это должно быть безопасно. И огромное спасибо мэру, в первую очередь, нашего города, моим руководителям, которые вот подняли эту тему и занимаемся сейчас вот этой работой. Это очень важно. Пандус, слава богу, уже сделан. Делается ограждение. Само собой. Вот дальше мы с вами проходили до лестницы. Вот эта вот вся часть так же самое делается и отбушивается те части, которые не ремонтируются. Дальше мы по коридору попадаем в эту зону. Эта зона у нас приемная. Вот. Здесь архитекторами спроектированы и элементы мебели, для того, чтобы было удобно принимать. То бишь здесь стоит ресепшн, место для колясок. То есть все пожелания прислуги, которые нужно было, все